Смачный блин, радует блин. Запоминай, бро. 5 яиц, половина чайной ложки соли и 3-4 столовые ложки сахара. Запомнил? Размешивай тщательно. Постепенно ебашь муку и молоко, 1 литр. Постоянно помешивай, ёпта. Муку ебашь, пока вся эта хуйня не будет как негустой кефир. Ебани 1-2 столовые ложки растительного масла, жидкое, блядь, масло. Смажь сковороду маслом, распредели полученную хуйню по сковороде, делай потоньше. Ну вот, кушать подано, братишка. Садись жрать, пожалуйста.